И как называется мост? Просто мостик, не знаю. Так, мы находимся в Малеевске. Перед нами мостик через речку, которая летом просто речка. А сейчас весной тут бурная река течет. Вчера, говорят, по этому мосту вода сверху текла. Да. Вот тут мы раньше купались. Вот получается, проходная способность моста не справляется с водой. Вода берет по бокам. Опасность была такая, что вот эта вода пойдет туда за дорогу, вот за эту дорогу, а там за дорога деревня. Прям уже. И подстанция там, и деревня. И затопит деревню. Но ситуация улучшилась, пока вода успевает уходить, и пока деревня безопасна.